С вами я, Макс. Да, вот. О, боже. Мы, короче, добежали. Мне вторую часть не сделала, так что лайки поставьте и все-таки. Бля, еще как спит. Вырубленный. Вот. Да. Я пытаюсь вам засветить его. Блядь. Вот, а сейчас будет вторая часть. Да, все верно, что ли? Так, короче, пацаны, ну, в принципе, так говоря, еще возможность, да, ведь? Ребят, у меня очень сильно голова болит. Давайте вызывать Тики-Тоби. Давайте вызывать Тики-Тоби. Тики-топ, тики-топ. Давайте. Это что ли он? Ну, это крипипаста, блин. Ой, блин. Пацан, ну, короче, да. Давай отзывать, давайте. Ребята, всем привет. И со мной Максимка. Вот он. Да, я. И вот Калюха. Ну, тут солнце светит, так что... И вот, Ну что, давайте вызывать Тики-Тоби. вот, да. Отзывай, Дед Мороз. Чумной дед туди, чумной дед туди, чумной дед туди. Короче, люди, мы вызываем. Что Тики-Тоби делает? Мы вызываем, короче, пацаны, вызываем А что Тики-Тоби. Тики-Тоби делает? Он убивает Всех. с топором. А он меня убьет? Да. Почему? За что? Ну, если хочешь выжить, то надо убегать от него подальше, очень дальше. Почему он меня убьет? За что, да? Да тут можно выжить, просто надо убегать. Бля, короче, пацаны, ну что, я пошел туда? Я передвигаюсь. Пацаны, Где? пацаны, ну я туда? Что ли? Ну, он туда. Иду вместе с Максимом. Да, и Алина Мы тоже. будем туда, вот. И Максимка. Вот Максимка с нами. И Калюша тоже, вот. И Калюха. Андрей. Вот, идем. Ой. Ой. Мы, короче, внутри, вот. Самое место. Блять. Я не буду на телефон смотреть. О. Блять. Че, блядь? Так. Пока все вроде бы нормально. Максим, здесь этого Блядь. не было. Что за черное? Что за черное? Черное? Покажи камеру. Блядь, пиздец. Мне показалось, это дерево было. Я думаю, что это Тики-Тоби. Смотрите, как Алина танцует. Если вам нравится, ставьте лайки. Вот это. А если хотите, чтобы я снимал видео крутые, то ставьте без лайка, короче, вот. Да. Если хотите крутые. Смотрите. Подписывайтесь на Макс Димас. Я кошку Макс мучаю. Геймс, Шкода. Смотрите. Блин. Максим, лучше отойди. Максим, отойди. Ну подожди. Детка хочет кольца, бриллиантов и много что-то. А я еду на Родео и ищу красоток. Прочь мост, леса спущен, прошу. Максим, Костика там была. Шапка. Кошка. А, да, я видел, черненький. Такой. Да, уж. Блядь. Пацаны, пока еще не страшно не было, мы... Бля, что это блестит? Я видел, какой-то блестяшка. Я тоже вижу. Это топор, блин, прикинь, она где-то тут, она на дереве. Тики-Тоби, если ты здесь, дай нам знак, пожалуйста. Попробуй срубить одной веткой. Если ты справишься, если ты здесь. Блядь. Блядь. Ну и как, где он? Блядь. Калюш. Блядь. Тут. О, во! Мы испугались, дочь. Я думаю, что тебя Тики-Тоби тебя утащил. А что, он может утащить? Да. А что это проблема? Вернемся, что ли? Я за палкой бегал. Ну что, погнали опять обратно? Да. Пошли. Короче, сейчас пропущу Я стоп. рекламу. А почему?
Погоди-ка, она не вырубила. А Тики-Тоби не вырубает. Антонка может поймать вас. Пропуск. Так, пацаны, я, вот, оказался на месте. Вот Калюша. Блять, пизда. Вот Калюша с палкой. И дальше вот Али. Погнали. Так. Бля, вы видели? Что? Ветку вот эту, глянь. Сюда. Глянь. Отойди. Глянь. Ну, раньше так стоял, видите? Вот так. Вот так было. Да? А вот сейчас низко. Да, Это я Тики-Тоби. Это Тики-Тоби. Глянь, еще палка сломана. Где? Вон, бля, видишь? Вон, сломана. Что? Вот палка, блядь. Пиздец. Где? Есть, он нагнул. Бля. Еще... Вы слышали стук? Я да. Да, он где-то там, недалеко оттуда. Пацаны, он там где-то тукает, слышу. Максим, я боюсь. Так, спокойно, только спокойно. Блять. Банана. Ну что, спускаешь? М-м. А ты как считаешь, Алина? Чё? Спускаться мне сюда или нет? Ну, я думаю, можно спуститься. Давай, я что ли. Ну что, блядь. Фух, с Богом. Ну, смотря, ты поднимешься потом или нет. Смогу, что ли, блядь? Блядь, я упала. Так, А там какашки? не. Что ли, какашки? Блядь. А. Так, короче, мы спустились. Вот, короче, пацаны, было смешно, как Алина тоже спускается, как и я тоже спускаюсь. Где? Мне руку все выйдет. Пошли обратно. Блядь, я чувствую холод, а Тики-Тоби где-то рядом, я чувствую. Надо прочувствовать холод. Если он тут, то тогда... блядь, ты снимаешь? Я нет. Нет? Блядь. Жаль. Блядь. О. Алюш! Блядь. Ай, Алёш! Блядь, а где он? Вон он! Вон. Пошли. Стрелять. Короче, Тики-Тоби, наверное, он где-то там, но он застрял. Бля, ну что, она обосрался, что ли, блядь? А мы тебя идем. Давай? Водителя. Только не Тики-Тоби. Не надо, я сейчас обижусь. Да, очень. Не знаю. Если ты расскажешь, я от тебя обижусь. Я Блядь. Ну, пожи. Ну, пожалуйста. Я не буду. Мы будем хорошее видео снимать. Ладно, всем пока-пока. Мы домой идем. Я пошла рассказывать. Хватит.